Добрый день, друзья! Меня зовут Наталья, и сегодня у нас 7 октября 2021 года. Мы с внуком на даче разожгли костер. Долго мы его разжигали, но нашли сухие вот эти вот бревнышки, и у нас дела пошли. Вот сегодня наша задача. Иди сюда, Матвей, иди сюда ко мне. Это листья. Листья летят. Иди сюда ко мне, Листья? не бойся. Да. Вот сегодня мы... Как задача красиво, наша да? красиво. Как делковые. Как в церкви, свечки горят. Сядь на лавочку. Вот сегодня у нас задача сжечь костер, навести небольшой порядок. Друзья, ну вот так вот у нас костер. Ни шатка, ни валка. В итоге ничего у нас, сырые ветки не сгорели. А я бабайка. И мы идем домой. Оставляем все так. Гореть тут нечем. Так, сейчас прикроем сырыми ветками. Господи, огонь что ли? Огонь разгорает. Так, розочка ратмикада продолжает цвести. И А вот, очитки. а вот. А там не цветет. И начинают цвести астрочки беленькие. Осенние. Здесь немножко хризантема у нас желтенькая. Розовый доцветает. Ну, денек закончился. Погода отличная. Всем желаю хорошей погоды. Всем пока-пока.